Здравствуйте, с вами снова Соколов Григорий. На этом видео я хотел бы вам показать, как можно изготовить надью. Надья – это костер, который используют в лесных условиях для обогрева, для приготовления пищи. Чаще всего используют именно для согрева себя во время холодных ночевок. Я сейчас буду вам показывать надью из двух бревен. Вообще надьи в модификации бывают, вот по какие я, по крайней мере, знаю, из двух бревен, из трех бревен, из одного бревна есть тоже надья, довольно неплохая. Ну и когда когда нет у вас никаких инструментов, вот просто накидывают бревна штабелями кучу и тоже эту кучу поджигают, тоже довольно неплохая надья получается. Ну давайте так, не будем много заморачиваться. Значит, вот, такое дерево нам подойдет для надьи. Во-первых, дерево должно быть обязательно сухим, снизу до верху. Надо не забывать то, что чаще всего у елок, у сосен, когда они вот высыхают на корню, низ чаще всего бывает немножко сыроватый. Ну, по крайней мере, метра пол, так точно. В принципе, для надьи это большой разницы не имеет. Потому что у этого костра есть нижняя и верхняя подтопка. Нижняя подтопка верхнюю все равно подсушит, и даже если будет немножко сыровато, то вот это даже не хуже, потому что гореть будет немножко подольше. Так, ну ладно, что, наша задача сейчас пилить. Значит, пилить будем пучковой пилой, я о ней уже рассказал в другом видео немножко, как ее изготовить. Значит, наша задача сейчас его завалить очень аккуратненько, вот в том направлении. Значит, сейчас сделаем вот здесь запил аккуратненько, со стороны подпилим, толкнем, все упадет. У меня в помощь есть всегда таежный топор немножко. Вот тут я сейчас сделал распил. Сейчас уберем небольшой клин, чтобы по этому клину дерево туда упало. Ну вот видите, дерево пошло. Вот по этому месту, видите, древесина лопнула в последнюю очередь. Именно это дало возможность дереву лететь туда, куда нужно. Ну что ж, теперь нам нужно сделать несколько бревнышек. Ну, для надьи из двух бревен, естественно, нужно два бревна. Я сейчас изготовлю 4. Почему 4? Ну, просто еще два бревна я использую для другой надьи, тоже из двух бревен. Просто у них есть разный способ запаливания. Есть два характерных различия у них. Значит, длина надьи, в принципе, должна варьироваться приблизительно с рост вашего тела. Потому что вам нужно себя обогревать. Поэтому самый оптимальный вариант, чтобы вам измерить длину этого бревна, это просто размах рук. Размах рук является вашему росту. В конце концов, если вам будет не хватать по росту длины костра, то вы можете просто подогнуть ноги немножко, когда будет лежать рядом с ним. Так, значит, вот первый бревнышко. Так. Ну вот у нас есть 4 бревна для двух надьей. Теперь нам нужно еще обязательно сделать для этого костра фундамент. Для этого нам понадобится какой-нибудь стволик. Ну, где-то такого диаметра, наверное. Так. Ну, вон та елочка, наверное, подойдет. Так. Для чего нам нужны эти полежки? Это будет основа для костра. Дело в том, что костер, когда горит, он выделяет очень много тепла. И если снег глубокий, снег, естественно, тает, костер проваливается, конструкция разрушается. Длинные сляги, они упираются далеко на большую площадь снега. И вот то, что вот возле костра тает, оно не влияет на эти точки опоры. Точки опоры всегда остаются на снегу.
То есть, если хотите на глубоком снегу организовать себе нормальную ночевку, обеспечьте для костра подвешенное состояние. Кстати, вот чем хорош костер из 2 бревен, то что он под собой не топит. Он тепло дает именно в 2 стороны. Вот отличительная черта от надьи из 3 бревен. Ну ладно, начнем дальше. Значит, берем бревно. И нам нужно сделать так, чтобы оно не вращалось никуда, ни вправо, ни влево. Для этого нам нужно сделать одну канавку возле одного из концов. Канавочка делается так, чтобы у этой канавки были 2 точки опоры по краям. Вот небольшой радиус здесь есть. Этого вполне хватает, чтобы бревно никуда не укатилось. Вот, оно устойчиво. Со второй стороны канавку делать не надо. Это лишняя процедура. Во-первых, сложно подгадать право с левым. Так как конструкция из 2 бревен, она очень, скажем так, относительно неустойчива. Относительно неустойчива. На самом деле она довольно устойчива. Поэтому, если вы делаете вторую канавку, вы можете не рассчитать углы. Ну, во-первых, лишняя работа. Ведь, скажем так, сибирские люди, они ленивые. Они делают все по простоте. Поэтому вот там прорубили. То есть 1 точка, 2 точка здесь. 3 точка опоры на сфере. То есть на окружности. Поэтому самая устойчивая фигура, как вы помните, треугольник. Поэтому создадим треугольник. Вот у нас с той стороны есть 1 точка опоры, тут другая. Значит, я буду сейчас облокачивать. Тут сейчас снег не глубокий, зима какая-то у нас в этом году странная, снега немного. Поэтому я вот на этот край сляги облокачу 1 костер, на тот конец 2 костер. Так, сейчас. Чтоб лишнее не рубить. Так, далее. Значит, есть 2 варианта костра. Это самое надьи. Ой. Давайте проработаем оба варианта. Первый вариант нам удобен тогда, когда у нас есть таежный костер. Не помню язык. Заговорился совсем. Таежный топор, когда есть. Так. Значит, почему с ним удобно? Потому что у него вот кромочка передняя имеет округлую форму. Нам сейчас нужно вырубить вот здесь желоб, легкий желоб. Рубить будем довольно простым способом. Есть 2 варианта вырубления этой самой канавки. Первый вариант канавку вырубать, это, значит, вот таким способом. То есть вы становитесь здесь, сбоку. Топор ставите под углом немножко. То есть вот так вот. И в момент удара часть лезвия втыкается в древесину, а то, что обух в стороне, он начинает выламывать как бы древесину, выламывать изнутри. И как бы последующим ударом, то есть 1, 2, 3, мы вырубим желоб. Это первый вариант вырубания желоба. То есть вот, взяли раз. Вот они у нас, эти самые кусочки, которые уже отломались. Видим, желобок получился. Второй вариант на любителя для вырубания желоба. Это, если нужно немножко поострее. Это вам нужно находиться вдоль бревна, вот так вот. И дальше происходит то же самое. При этом, значит, удар происходит очень глубоко. То есть глубоко входит в глубину древесины. И бьем прямо по центру. То есть то же самое. Раз. При этом получается довольно длинная щепа. И большие такие борозды, которые очень легко потом загорятся. Щепочки все аккуратненько стараемся убирать, они нам еще пригодятся для растопки. Вот. А утрамбованный снег нормально можно будет потом укладывать. Так, поехали дальше. То же самое мы должны сделать со вторым бревном. Обязательно.
Так, ну вот, у нас два бревна приготовлены. Если мы поставим одно на другое, они будут вот на этих плоскостях стоять друг с дружкой. Что дает еще эти плоскости? Дело в том, что вот сейчас, например, оттепель. Иногда, когда ветер дует, и снег идет одновременно, на столы налипает снег. Потом он тает, и верхние слои все-таки немножко пропитываются. Чтобы эта влага не мешала бы распалить, мы ее сейчас убрали. Оставили только сухую древесину. Сухую древесину можно легко проверить, прикоснувшись губами. Если она холодная, это значит, что она забирает тепло, то есть она чуть-чуть влажная. Ну вот, у нас два бревна стоят друг на дружке. Стоят довольно устойчиво. Так, сейчас займемся вторым костром. Второй надьей из двух бревен. Значит, тот вариант пользуется обычно тогда, когда у вас с топорами проблемы. То есть, ну, допустим, пила есть, а топора нету. Хотя, конечно, это для лесных вариантов тяжеловато, но что поделать. Вот такие. Или просто лентяи. Ну, как, кстати, лентяи. В принципе, тоже вариант рабочий. Так. Значит, вот у этого бревна есть кора. Нам нужно ее убрать, потому что кора — это хорошая теплоизоляция, которая не дает толком гореть. Теперь, значит, что нам нужно опять сделать, чтобы хотя бы нижнее бревно было устойчивым. То есть мы сейчас сделаем это вот из этого бревна. Опять делаем ту же самую одну канавку. Не две, а одну. Если бревнышко чуть-чуть покачиваться, в центре вот этой канавки вырубить поглубже, чтобы было два края, две точки опоры. О, все, встало бревно. Так. При втором варианте канавку эту не делают. В принципе, плюс в том, что меньше усилий на подготовку. Но, опять же, все взаимосвязано. То есть, где-то в чем-то приобрел, где-то в чем-то потерял. Сейчас объясню, в чем именно. Первое, что положим бревно сверху, оно катается из стороны в сторону. Видите, да? Его так просто не удержать. Это первое. То есть надо делать дополнительную приблуду, чтобы оно держалось. Вторая проблема. Как я уже говорил, кора, она может быть немножко влажная. То есть, ну, верхние слои, заболонь, ну, в смысле не заболонь, верхние слои, которые древесины. В-третьих, вот если кто костры жег, то обращали внимание, то, что со стороны гладких годовых колец поленья загораются гораздо медленнее, чем там, где годовые кольца, ну, в общем, уже расколоты. Например, ну как, берут чурбак, раскололи на поленье, так вот поленье в первую очередь начинает гореть с мякоти. Не с корки, а мякоть. Мякоть гораздо проще ему запалить огнем. Так, ладно. Что нам нужно сделать, чтобы это бревно никуда не каталось? Нужно просто сделать третью точку опоры. Значит, есть, я видел недавно, скажем так, в интернете, даже не знаю, в общем, да, это кто-то что-то видел, но так ничего и не понял. И сделали такую конструкцию. То есть, как бы, товарищ предложил такую конструкцию. Когда берут, значит, сюда заколачивают клин с крючком, берут отдельное дерево, наклоняют его, цепляют за этот крючок, и бревно стоит четко. Ну, как бы, в принципе, да. Вот сначала глядишь, все замечательно. То есть оно никуда не катится, ничего, оно как в подвешенном состоянии. Некоторые даже вообще, там, я слышал даже такие вещи, ну, читал, что рекомендуют даже, чтобы оно вообще было там чуть-чуть даже, чуть ли не в висячем положении было. Вот тут начинается немножко маразм. Если включить мозги, то интересная вещь получается.
в процессе прогорания верхнее бревно начинает облегчаться. Ладно, когда оно еще тут тяжелое, то есть еще как бы тянет еще ветку вниз. То есть оно вначале будет еще оседать как-то вместе, вот, сгорая вместе с нижним бревном. Но когда верхнее бревно облегчится до безобразия, ну, до состояния доски, то оно же взлетит. А если между бревнами просвет будет больше, чем вот 4 пальца, они просто-напросто погаснут. В общем, мне кажется, просто там кто-то что-то увидел, недопонял. В общем, принцип того метода немножко другой. В моем понимании. Я уже снова говорю, что есть вариантов очень много изготовления ноги. Но в моем понимании задача этой верхней сляги только что та, чтобы бревно просто не опрокинулось в самом начале загорания, до тех пор, пока не дойдет хотя бы до 1/3 сгорания. Вот пока бревна не сгорят. Так, что мы для этого сделаем? Значит, нам нужна третья точка опоры. Как мы ее сделаем? Просто нужно сделать, положить сверху еще один стволик, вот так поперек, и пришпандорить его к верхнему бревну. Пришпандорить можно любым способом. О, нифига себе держится. Например, вот сейчас я схожу за веточкой еще за одной. Так, пока. Так, ну вот еще один у нас стволик. Лишнее нам не нужно. Так, принцип довольно простой. Ох ты какой кегельбан. Видите, конструкция какая устойчивая. То есть никуда ничего не падает. Ну, придется тут, не знаю, помучиться вот с этой конструкцией. Так, что нам нужно сделать? Нам нужно каким-то образом пригвоздить вот эту конструкцию. Как мы это сделаем? Мы сделаем небольшой клинышек. Ну, допустим, из этой конструкции. Вот. Так. Так, сейчас это место отрубим аккуратненько. Заострим поострее. Вот так, хорошо. Отлично. Так, сейчас отодвину подальше немножко. Вот так вот. Хорошо. Так. Так. Вот так вот берем. Вот тут в этом месте я ударил топором. Еще посильнее ударю. Сейчас. Вот. Появилась как бы трещинка. В эту трещинку мы сейчас загоним колышек. Так, надо было немножко иначе мне заколотить-то его. А, в принципе, разницы нет никакой. Вот. Вот мы сейчас сюда ставим этот колышек. Аккуратненько. И заколотим по возможности. Вот. Ой, не надо. Не, ну ладно, пусть сойдет. Вот. И у нас задача только лишь поддержать немножко бревнышко. Так. Возьмем палочку. Ох ты, господи, блин. Так, ладно. Опс. Все. Точка опоры есть. Никуда бревно не упадет. По крайней мере, в ближайшее время. За то, что он перегорит, не надо бояться. Огонь выше этого места подниматься не будет, он не перегорит никуда. Все, бревно верхнее устойчиво, никуда не денется. Так, ну чего? Теперь осталось запалить. Каким образом будем запаливать? Значит, для начала нам нужно создать место для растопки. Так, упс, все, дальше делается. Значит, у этого бревна все понятно, как бы. Сейчас я пониже отпущу, покажу. Так как вот здесь уже вырубленные ниши, вот эти, нам достаточно просто подложить чего-нибудь под внутрь. Ну, допустим, те же самые ветки. Под одну и по другую сторону. Ветки плоские.
Ну, две плоскости имеют. Здесь тоже две плоскости, поэтому вот заберем, просто подставляем, все. Он стоит, никуда не катится. То же самое с другой стороны. Так. Вот, он устойчиво стоит. Почти. Так, секундочку. Вот, все. Вот тут появилась у нас щелочка. Щель появилась, куда мы можем заложить всю растопку. Но нам нужно немножко повыше сейчас это поставить. Вот. Это ладно. У этого как сделать? Вариант такой. Берут и начальную растопку делают как из 3 бревен. То есть подкладывают сюда еще одно бревно вот так вот. Вот. И всю растопку накладывают вот туда. Это, кстати, очень интересный вариант. Так, ну вот я взял 2 палочки небольшие. Задача будет довольно простая. Надо просто поднять и подложить сюда. Вот. С одной стороны. То же самое делаем с другой стороны. Вот. Опс, обломалась. Так, птичка обламинго пролетела. Ничего страшного. Вот так вот. Вот так вот, вот. Вот. То есть место для запаливания получилось довольно неплохое. Теперь нам нужно сюда еще подложить щелочки, чтобы огонь туда вглубь удалялся. Залезал внутрь. Все. Здесь место приготовлено для растопки. Там у нас тоже место приготовлено для растопки. Теперь задача найти нам хворосту, для того, чтобы все это запалить. Так, вот у нас у каждой елочки, практически у каждой елочки, снизу есть мертвые ветки. Они не просто мертвые, они сухие. Дело в том, что верхняя корона деревья, сама хвои, она не дает снегу осаждаться на эти веточки, и они постоянно остаются сухие. Плюс они тоненькие, очень легко занимаются, они как солома. Вот задача у нас только сейчас взять эти веточки. Кстати, они очень легко ломаются. Так, это можно. Сейчас мы их наберем побольше. Когда раскладываете растопку, обратите внимание, не забивайте все сразу целиком. Делайте как бы отдельными несколькими костерками. Это даст возможность потом древесине разгореться по сторонам. Если вы все целиком забьете, вот весь хворост, вся эта растопка будет сгорать снаружи, а внутрь не запалится. Поэтому вот положили немножко, вот внизу помелче, крупные сверху немножко, чуть-чуть, вот так вот. У нас задача сделать как можно больше угольков. Потом вот здесь чуть-чуть. Распаливайте промежуточками небольшими. Значит, если ветер дует, тут надо учитывать одну маленькую вещь. Старайтесь надью ставить так, чтобы ветер шел вдоль надьи. Если будет ветер дуть фронтально, то вам будет тяжело сидеть и с той стороны, потому что вас будет морозить очень сильно спину. И с этой стороны, потому что на вас будет дым и все эти искры лететь. Лучше все немножко сбоку. Причем не просто сбоку в торец. Если в торец тоже плохо. Потому что иначе получится чего? То есть здесь будет кислорода для горения хватать, а тут уже будет, ну, считайте, как огнетушителем углекислотным. То есть все будет тушить. Ну, не тушить, как бы, будет плохо гореть. Очень плохо. Пускай немножко ветерок дует чуть-чуть по диагонали. То есть он как бы придавливает воздух внутрь, чтобы оттуда выходило чуть-чуть. Тогда будут угольки равномерно все разгораться. Ну, вот сейчас практически штиль. Ой. Поэтому нам ничего никакого не грозит. Очень серьезно. Так. Ну что ж, с этим костром у нас все понятно, как его запалить. С этим без проблем. Как же нам запалить вот этот костер? Самое противное, то что вот, при том запаливании, как обычно показывают, появляются некоторые проблемы. Значит, и самая основная проблема какая? Воздуха для начального загорания очень мало. То есть, когда все раскладывают растопку, воздуху практически негде поступить. Он пытается зайти с боков хворост сгорает, а внутри-то ничего не загорается. Я обычно растапливаю таким способом. То есть, беру и просто для растопки заваливаю надью боком. То есть таким способом. Вот. Даю возможность ей не раскатываться никуда. То есть, допустим, вот здесь
с этой стороны и с другой стороны я прижимаю полежками. Вот так вот. Вот. Получается как бы как видите, вот такой вот желобок, который очень легко распалить. Снизу щелочка есть для доступа воздуха. То есть я прямо здесь зажигаю огонь. И когда вот здесь все нормально разгорится, ставлю в рабочее положение. Все очень просто. Никаких проблем. Так. В общем, мы видим, что вот здесь как бы уже практически везде уже древесина запалилась. Угли как бы греют друг друга. Поддув идет снизу вверх очень хорошо. То есть восходящий поток начинает, сам восходящий поток теплого воздуха начинает высасывать свежий воздух снизу вверх. Получается как горн раздувается. Здесь как бы появляется некоторая проблема. Заметил такую вещь. Из-за того, что центр горения немножко смещен на этот брус, воздух начинает идти с той стороны бревна. И низ бревна как бы не запаливается. Но опять же, как я говорил, то есть там, где обтесано, там загорается довольно быстро. А там, где древесина, ровная корка, ну, довольно здорово постараться. Ну, что, постараюсь запалить его. Вот этот костер, чем мне нравится, то, что пока он растапливается, на нем можно приготовить пищу. То есть поставил стаканчик, и все, и не паришься. То есть костер растапливается, ты себе как раз кушанье приготовишь. Все нормально. Здесь это немножко сложнее. Ну, конечно, можно сюда взять, надеть котелок, чтобы он бочину грел. Но когда он в режим войдет, уже никакого, как сказать, ну, плохо будет готовить. Есть в этом проблема некоторая. Так, прошла 21 минута. Ну, у этого костра мы уже видим. Вот. Уже хорошие угли образовались. 2 очага мощных. Посередине, видимо, было там искривление небольшое, но оно потом разойдется. В смысле, там было примыкание, воздуха не хватало. А здесь как бы 2 очага. Значит, здесь у нас вот у этого костра тоже образовались угольки. Ну что ж, сейчас возьмем и отпустим вниз одно бревно и поставим другую ладью. Тоже вертикальное положение. Значит, у этих бревен есть, у этого костра, значит, есть такое свойство. Пока, значит, он разгорается, там как бы образуется как бы несколько очагов. То есть, вот, допустим, здесь вот 2 очага, раз очаг, там 2 очага. Как бы те места, которые быстро прогорают. Вот там мы видим, ну, 1 очаг. Края еще пока не начали гореть. Вот, чтобы войти в режим, нужно, чтобы везде был сплошной очаг, ровный. Он начнется где-то через, ну, вообще по ситуации, я не буду говорить точненько, через сколько. В общем, те места, которые прогорели очень сильно, они отходят друг от дружки, перестают друг друга греть. Остаются как бы сухие угольки. А края, они близлежащие друг к другу, горят из-за того, что то есть, угли рядом с друг другом, начинают греть друг друга. И как потихонечку начинают эти как бы очаги разрастаться в разные стороны. Когда они сомкнутся, пламя начинает, в смысле, угли раскаленные, начинают друг друга разогревать, и бревно по всей плоскости начинает, ну, распаливаться. Вот тогда оно входит в режим. Этот режим на выход нужно приблизительно ему сгореть на 1/3 этому бревну. То есть, если вы собираетесь ложиться спать рядом с этим, вот с такой надьей, то имейте в виду то, что как бы некоторое время вам придется посидеть, просто последить за этими кострами. Тем более, как бы есть шанс, что надья может просто-напросто даже и обвалиться иногда. Ну вот, например, вот эту надью я поправляю всего лишь 1 раз. То есть, когда начинают доходить до концов, иногда до этого конца, вот самые угли, когда начинают доходить, бывают
такие моменты, когда бревно становится неустойчивым. Ну, задача только что немножко чуть подвинуть, и все. Дальше оно сгорает, все до состояния доски, до самого низа. Ну, с тем бревном попроще, там как бы уже стоит сляга, которая держит. Но когда это бревно тоже прогорит, хотя бы на треть, может бревно верхнее убирать, этот придерживатель. Так. Эту подпорку тоже можно убрать, она уже не нужна. Прошло 2 часа. Левые бревна по всей длине нормально разгорелись. Ну, сейчас, наверное, обвалится то самое в том месте. Может быть, это единственный вариант, когда, то есть единственный шанс будет, когда надо будет поправить бревна. Хотя не знаю, может быть, и все нормально, все свалится. Ну, в смысле, осядет. Здесь у нас как бы все тлеет, но как-то неравномерно. Вот знаете, я, наверное, поставлю снова это бревно. Я пробую дораспалить все-таки до конца. Подальше. Потому что мне это уже не нравится. Сейчас должно произойти следующее. 3 бревна должны друг друга разогреть и разойтись. Огонь должен по всей длине. Посмотрим, что будет на практике. Здесь я уже, в принципе, ничего такого не ожидаю. Здесь просто вот догорать и все. Получилась несколько обидная ситуация. Я тут ушел буквально минут на 30. Надейка, блин, затухла. Я, конечно, сейчас ее распалю снова, но, блин, пока угольки еще теплые. Чуть-чуть. Блин, не ожидал никак. Так, как надейка работает хорошо. Режим по полной длине. Работает в удовольствие. Блин, как это было получиться, не знаю. Ну ладно, что делать, надо распаривать. В общем, я снова взял и подпер бревно. 3-е бревно. К этим 2 начало сразу резко разгораться. Мне кажется, это, кстати, довольно неплохая мысль. Для того, чтобы ускорять процесс распаливания надьи из 2 бревен, подставлять 3-е для распалки. Вообще, например, надья из 3 бревен, она очень быстро распаливается, это я покажу на другом видео. Как раз благодаря верхнему бревну. Здесь как получается, что по горизонтали, если подставив бревно, то благодаря ему весь огонь очень быстро распространится. Не прошло и 15 минут, как по всей длине разгорелось нормально. Идея действительно хорошая для распаливания аварийного. То есть прислонить только лишь бревнышко, все само собой разойдется. Значит, сейчас с времени 6:30, это значит прошло 5,5 часов. 5,5 часов горения вот этой надьи и ухаживанием за этой надьей. Ну, прошло 15 минут еще. Я решил, что уберу это все-таки бревнышко. Оно уже, по-моему, уже начинает мешать просто-напросто. Центр слишком сильно выгорает. Ой, сейчас. Ох, калорифер стал мощный. Так, у этого бревна, вот этой надейки, получилась некоторая показательная проблема, которая иногда случается. Вот смотрите, по краям бревно иногда бывает, что оно не схватывается. Что здесь, что там. Центр выгорел, края нет. Как справиться с этой проблемой? Ну, первый вариант, конечно, просто взять и сколоть топором или еще чем-то вроде. Можно сделать иначе. Можно просто взять и сдвинуть верхнее бревно немножко в сторонку. То есть, допустим, на себя. Взяли и сдвинули. Что это получится? Вот так вот аккуратненько. Все.
Всего на 15 сантиметров. Щель резко снизилась. Вот эти уступы начинают сгорать сразу же. Дальше уже будет сгорать она всей плоскостью. Вообще полностью. Вот тот самый режим Надьи. Сейчас сделаю то же самое с этой Надьей. Просто немножко сдвину в сторону. Так, в эту сторону не лучше, так, в эту сторону лучше сделать. Вот так вот. Совсем чуть-чуть. Ну что ж, вот прошло 7,5 часов. Неплохой результат. Этим бревнам еще гореть и гореть. То есть полноценный сон без проблем может быть обеспечен вами вот при помощи вот такого костра. Одного или двух, не имеет значения. Ну, имеет значение, конечно, тут на морозе. Ладно. Какой можно вывод сделать из данного эксперимента, вот сравнения двух вариантов распаливания костра? Напомню, первый вариант у нас был с распаливанием, с убиранием корки древесины. Второй без убирания корки древесины. Было сразу видно, сразу очевидно, что годовые кольца, вот, скажем так, слои годовых колец очень тяжело прогорают. Очень тяжело запалить их. Вот вроде бы уже сколько времени прошло, вот он только-только, в принципе, начинает входить в режим. Когда уже часть уже древесины прогорела. Вот это самое дальнее бревнышко. Система фиксации, конечно, работает, все замечательно, все отлично. Если же у вас стесан край годовых колец, выдолблен с небольшим желобом, то бревно сразу же становится устойчиво, никуда не падает. Не нужно никаких вертикальных колов заколачивать. Не надо ничего этого. Это все лишнее. Просто разрушьте немножко годовые кольца. И все. Все запалится, все будет работать. Как вот сейчас. Вот это бревно еще прогорит, еще, не знаю, ну, часа 2 так минимум. То есть это считайте уже 9 часов полноценного сна. Этого мало? Не думаю. С этим бревном пришлось только лишь мучиться столько времени. Ну, зато, как бы, глядишь, и ночь скоротаешь. Полночи зимней. Вот сейчас уже всего лишь 7 ночью, как бы, уже почти 8 часов. А уже темень ничего не видно. Так вот, считайте, до полуночи, пока разводишь, время коротаешь. Ну и после полуночи спишь. Тоже какое-никакое занятие. Ладно, я думаю, это видео было для вас полезным. С вами был Соколов Григорий. Заходите ко мне на страничку в YouTube. Может, еще что-нибудь интересное найдете для себя. Всего доброго. Пока.